Да, вот такая конструкция. Ну, в принципе, симпотно сделано. Надо что-нибудь подвигать, прибавить огонька. Или раз это самое, вечеринка такая здесь. Фу. Да, не знаю, интересно, кому это ерунду снимаю. Это Германия, Вендланд, Устроу. Последняя вечеринка, вот там джаз играют. Или непонятно что, я не очень в музыке. Все, всем пока-пока.